Доброго вам воскресного дня, дорогие братья и сестры. Сегодня опрощенное воскресенье. Завтра начинается великий пост. И вся предыдущая неделя называлась сырной неделей или масленицей. И сегодня мы с вами затронем эту тему. Знаете, когда говоришь о Масленице, то очень часто у народа это ассоциируется с блинами, с объедением, да, с такими вот весельями, с праздником весны, у кого-то даже там с сожжением чучела с неким таким вот разными как бы вот плясками, безудержным весельем, ну что-то такого типа какой-то из фирмы «Сибирский цирюльник», да, Значит, там вот кулачные бои, какие-то ярмарки и так далее. Но ведь смысл этих дней заложен гораздо более глубже. Он, как и все в церкви, в первую очередь смысл заключается в в том, чтобы настроить нашу душу на правильный, на нужный лад. Сегодня мы с вами немножко, собственно, поговорим вот об церковных традициях и откуда они появились. Ну, конечно, в первую очередь о Масленице. Дело в том, что одно из очень важных качеств миссионерства православной церкви заключается в том, что церковь, когда христианизировала некие народы, вела свою миссию, то не подавляла и не уничтожала культуру этих народов. А эту культуру она немножко видоизменяла, ну и так выразиться, одно что так подбивала, подделала и вводила в религиозно-церковное русло. Ну вот один из самых ярких примеров – это миссия святых Кирилла и Мефодии. Когда они приехали проповедовать среди славянских стран, они проповедовали в Моравии, это теперь территория Чехии, то обратили внимание, что у народа нет грамоты. А ведь встал вопрос, чтобы оставить некие духовные сочинения, хотя бы переводы Евангелий на понятный для народа язык. И они начали с чего? Они для народа придумали грамоту. Да, и вот до сих пор, благодаря этому, мы имеем алфавит и в основе многих славянских народов письменность, которую заложили святые Кирилл и Мефодий. Вот так духовная миссия сыграла очень большую роль и в науке. Если мы возьмем, допустим, Римскую империю, еще первые века христианства, то здесь самый наглядный пример – это праздник Рождества Христова. Ведь почему праздник Рождества Христова празднуется 25 декабря? Это установлен день не потому, что именно в этот день родился Христос. Ведь понятно, что мы точно не знаем времени рождения Христа. В Евангелии не написано, что там такого-то числа, в таком-то месте, в таком-то году, да, там, о Деве Марии, родился Иисус Христос. Такого нет. Эта дата была избрана по той причине, потому что в Римской империи, когда христианство начало распространяться, набирать силу, 25 декабря это был праздник Солнца. Это были большие языческие гуляния, когда народ, ну понятно, 22 декабря самый длинный самая длинная ночь, самый короткий день. И с 25 декабря уже как бы по астрономическому календарю начинает день потихонечку так увеличиваться. Да, как бы вот день побеждает, а ночь уже уходит. Да, солнце пробавляется. И церковь для того, чтобы народу легче было принять христианское вероучение, чтобы не ломать народный быт, то она охристианизировала этот день. И так как для нас Христос – это солнце правды, Он наш свет, Он наша жизнь. В этот день было принято праздновать этот праздник Рождества Христова. Да, уже народ не шел только это на оргии языческие, да, а шел в храмы. ну, а затем были какие-то праздники, веселье, ярмарки. Да, какие-то праздники, которые в этот день ну, были и раньше. Вот также, такая же похожая ситуация, можно привести такой пример и с праздником Рождества Иоанна Крестителя, который установлен 7 июля, как бы, ну, именно в ночь на Иоанна Купалы. Да? То есть, для того, чтобы народ не шел прыгать через костры, продаваться разным языческим скажем так, увеселением греховным, то в этот день народ прозывался в храмы, а после этого был день выходной, и можно было попраздновать, да, там, повеселиться. Что-то такое похожее э, произошло и с Масленицей. Э, у наших э, предков до крещения Руси э, тоже были традиции. Да, э, там, встречи весны, гукание весны называлось, э, там, проводов зимы. По этому поводу были какие-то э, древние языческие, религиозные верования. Да, допустим, там это, чучело ставили, э, которое потом сжигалось. Это да, устраивали очистительные кос что все это сопровождалось специальными увеселительными мероприятиями. Вот. И церковь, она сделала такой довольно очень верный ход, как раз этот период обычно он перед Великим Постом все добыл, и церковь установила как бы вот этот, эту неделю, в традиции на Руси вошло эту неделю, ну, скажем так, вот как бы такие масличные гуляния были. Сейчас в какой-то степени это утеряно, а там целые интересные были традиции, да? ведь суть масленицы с христианской точки зрения сводится к подготовке, подготовке к вхождению Великий Пост. Да. В, вот на этой неделе по церковному ставу мясо уже есть нельзя, а масло, молоко уже еще можно, сыры. Да? Поэтому люди там из яиц, молока, блины пекли, да, мед, сыр, масло, нам рыба, икра, кто имел возможность, готовили разные угощения. Плюс не нужно забывать о том, что на Руси в Великом Посту закрывались все игровые и питейные заведения. Да? Вот неплохо бы, конечно, конечно, это внедрить и у нас. Было бы неплохо, чтобы хотя бы в Великом Посту там разные это, бары, рестораны, забегаловки были закрыты. Поэтому, естественно, как бы, ну, как возможность немножко, может быть, там подзаработать перед постом, да, ну и народ немножко, чтобы народ погулял, да, устанавливались такие вот праздненства, когда народ веселился, были писаны такие традиции на Народные, когда там вместе там, катались на санках, э, девушки знакомились с парнями, угощали их блинами, парни не, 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 не на дискотеке искали себе пару, а вот, так, вот таких вот интересных мероприятиях, да, и же каждая девушка старалась испечь блины получше, чтобы показать, какая она хозяйка. Э, молодые семьи приглашали своих близких родственников к себе в гости, показать, что они уже состоялись как семьи. Люди целую неделю ходили по домам, по гостям, друг к другу, просили друг у друга прощения, примирялись, да, то есть просили прощения не только в прощенное воскресенье, за, вот буквально накануне поста, а всю неделю, да, серьезно, кто особенно был в ссоре, да и так просто близкие родственники, да, примирались друг с другом, желали Божьей помощи в наступающем посту. И вот такая была хорошая духовная подготовка. Поэтому, конечно, вот нам то, что нужно, дорогие братья и сестры, именно подходить с этой стороны. Потому что хуже всего, когда у нас христианство, наша вера проявляется чисто в обрядах. Да? То есть, ага, на Пасху, значит, куличи яйца осветил, покушал, там на крещение воду, что еще, на преображение яблоки, да, значит, на масленицу блины напек, э, наелся до упаду, да, еще и выпил хорошо, то это у нас, если только все дело ограничивать внешним некими качествами, ну, простите, получается не более, чем тоже сородоязычество, да, просто или некая культурная традиция, но не вера. А мы должны помнить о том, что в церкви все символично. Но нам свойственно выражать нашу веру не только душой, но и телом, так как человек двухсоставен по своей природе. И поэтому и нам, когда мы кушаем блины с маслом, да, нужно помнить о том, что смысл масленицы не наесться или не напиться вина, чтобы, так сказать, на целый пост хватило, не нагуляться, да, чтобы потом долго отходить всю первую неделю, как там вот в фильме Сибирский цирюльник, да. Там шкулачные бои, там напивались до упаду, якобы что. Вот да, не, не нагрышишь, не, не покаясь. Значит, неправильный подход, да, это. Приятное, конечно, для тела времяпровождение, но вместе с тем и для души, да, то есть человек уже потихонечку готовится вступить в пост, просит прощения своих близких, сродников, духовно настраивается и затем уже прощенное воскресенье, как итог, он идет, просит прощения у всех, кого чем обидел еще раз, со всеми примирается и с верой, с молитвой, с радостью уже потихонечку потихонечку человек вступает в период духовной весны. Поэтому, дорогие братья и сестры, и у всех вас я прошу прощения. Бог да помилует и простит всех нас, Поздравляю вас с прошедшей Масленицей, с наступающим Великим Постом. Желаю, чтобы в период этого Великого Поста все мы с вами хоть немножко угасили, подчинили, да, идеале уничтожили свои страсти и пороки, и с духовной радостью готовились и встретили праздник Светлого Христова Воскресения. Всем вам желаю Божьей помощи и Ангела-Хранителя.